Никогда не позволяя прошлым на луну себе лечь. Ты только разбудишь свои недавно зажившие раны. Не пытайся без подготовки океан переплыть. Там глубокие воды и не всегда постоянно. Никогда, ни за что не принижай себя. Слышишь? Не жалей своих сил, чтобы добиться, о чем ты мечтал. Только так ты полной грудью задышишь. Только так станет достойным финал.